Приветствую вас, друзья, на своем YouTube-канале. Это Али, ваш персональный гид в Индии. Сегодня мы с вами увидим мавзолей падишаха великого Акбара. Акбар, который был третьим монгольским императором. Сегодня мы с вами увидим его мавзолей и узнаем о нем, когда его строили, как строили, каким материалом строили. Тогда давайте, пошли со мной. То как вы можете видеть, что я стою перед этими главными входными воротами, которые называются ворота великолепия. На самом деле это южные ворота, потому что в комплексе мавзолея Акбара есть 4 ворота. Как мы знаем, что это один из главных знаков монгольской архитектуры. 4 ворота по свету, 4 квадратные сады, песчаник и белый мрамор. Эти ворота самые главные, как вам сказал, вход в мавзолей только через эти южные ворота. И ворота великолепия состоят из песчаника, украшены белым мрамором, полудрагоценными и драгоценными камнями. Как мы с вами подойдем к этим воротам, нам будет заметна каллиграфия, орнаменты, геометрические и растительные, разные цветные дизайны. И особенно, как и отсюда видно, вот эти 4 минарета, которые нас напоминают Тадж-Махал. Минарета также состоят из белого мрамора. В начале 17 века, когда его строили, песчаник, белый мрамор, инкрустация, решеточная работа, это все было необычным в то время. Вот ворота великолепия, друзья, смотрите отсюда, все будет видно, какие разные работы сделаны над этими воротами. Первая работа, уже видно, что это инкрустация, где сделаны разные геометрические, растительные, разноцветные дизайны или орнаменты. Но на самом деле это плитки, которые украшены этими работами, и они облицованы на стены этих ворот. И наверху, как вам сказали, есть 4 минарета. Эти ворота, они двухэтажные, которые разделены арками. Как и отсюда видно, что есть 4 арки. Вот такие орнаменты на стенах главных ворот сделаны, где использовали разные полудрагоценные камни, в основном черный оникс, с контрастом белого мрамора и коричневого камня яшма. Коричневый полудрагоценный камень яшма. Еще на стенах вы заметите, что сделана каллиграфия на белом мраморе. Издалека она незаметна, потому что на белом мраморе. Но из близко все уже видно. Каллиграфия, где стихи из Корана написаны в форме каллиграфии на этих главных воротах мавзолея падишаха великого Акбара.
Давайте, друзья, тогда немножко узнаем об этом месте и об этом императоре, в мавзолее которого мы с вами сейчас находимся. Падишах Акбар Великий, он один из самых популярных монгольских императоров в индийской истории и в индо-монгольской истории. Акбар Великий, он родился в 1542 году в провинции Синд, который в настоящее время находится в Пакистане. Акбар родился там. Когда ему было 13 лет, он сел на трон после смерти его отца Хумаюна. И Акбар был внуком великого монгольского основателя монгольской династии Бабура. Когда Акбару было 13 лет, он сел на трон, но этот возраст, конечно, не тот возраст, чтобы править страной, поэтому у Акбара был его регент, который правил страной. Но через 4 года этот его регент, которого звали Байрам-хан, по пути в Мекку его убили. После убийства своего регента Акбар стал править страной. Так при своей жизни Акбар всегда пытался укрепить Монгольскую империю. И для могущества Монгольской империи он много чего сделал, много чего хорошего он сделал. Например, он при его правлении сделал несколько разных реформ, чтобы улучшить жизнь народа в его стране, в его империи. Например, денежную реформу, религиозную реформу, архитектурную реформу. Один из самых известных реформов – это его религиозная реформа, принадлежит, конечно, к индуизму. Система сати. Система сати была очень серьезной проблемой индуизма, по которой женщина должна была подлежать и себя сжечь со своим мужем после смерти мужа. Она должна была подлежать и с мужем на костре и себя должна сжечь. Акбар запретил это и закончил эту традицию индуизма. Акбар полностью запретил сати, и женщины индуистские так перестали себя сжечь и с мужем после смерти мужа. Еще Акбар сделал еще один реформ тогда, особенно в индуизме, у индусов вдове было запрещено после смерти мужа выходить замуж. И не только у индусов, даже и в Индии тогда было у всех, неважно, кто мусульман или христиане, но у всех, и у мусульман, у христиан, у индусов, и у других, которые верили в другие религии. То Акбар еще запретил это и разрешил женщинам выходить замуж за другого мужчину после смерти мужа. Так Акбар был покровитель искусств, наук и архитектур. Поэтому во время его правления он всегда поддерживал науку, архитектуру и разные искусства. Поэтому люди были счастливы при его правлении. И в его дворе у него было 9 самых лучших министров, которые были высокообразованные, квалифицированные. Например, у него в его дворе был и историк, и поэт, и музыкант, ученый. Так Акбар с помощью этих своих 9 министров правил над страной. И при его жизни он выбрал место для его мавзолея, где мы сейчас находимся.
место называется Сикандра. Сикандра это пригород, 8 километров из города Агри. Здесь Акбар выбрал место для его мавзолея, и при его жизни стали строить его мавзолей. В 1605 году Акбар умер, он заболел дизентерией и умер. После его смерти его сын, четвертый могол, Джахангир, продолжал работу строительства мавзолея своего отца. Его мавзолей строили с 1605 года до 1612 года. И Акбара похоронили здесь. Мавзолей его пятиярусное здание, которое очень красиво украшено вырезкой, решеточной работой, инкрустацией и разными живописями. Давайте тогда с вами все увидим. Вот мемориальный комплекс мавзолея великого Акбара. Как я назвал его мемориальным комплексом, потому что здесь не только великий падишах Акбар похоронен, но и его другие родственники и его две жены. Да, кстати, у него было 36 жен. Имена всех его жен, конечно, неизвестны в истории, но его самые известные и любимые жены, которые были, из них, например, Джодабай, которая была из раджпутанской семьи, которая была индуска, и его первая жена, которую звали Рукайя Бегам. И остальные его жены не так известны в истории, но из его 36 жен две здесь похоронены. И рядом с мавзолеем, недалеко отсюда, мавзолей его любимой жены, которую звали Джодабай. Как вам сказал, что она была из раджпутанской индуистской семьи. Так здание пятиэтажное, пятиярусное здание, как отсюда видно, что на четвертом, третьем, втором этаже эти арки с балконами, а на пятом этаже из белого мрамора один большой зал состоит. Белый мрамор и песчаник. Как известно, что Акбар предпочитал строить его здание из песчаника, но в начале 17 века и белый мрамор тоже был в моде строительства монгольские здания. На пятом этаже вот этот зал, который из белого мрамора, на самом деле это один зал, вокруг которого вот такие решетки. Решетки сделаны для вентиляции, чтобы продувало и не было жарко. И еще главная часть монгольской архитектуры чатри. Как в центре видно арка с тремя балконами. Это называется чатри. Чатри на самом деле часть индуистской архитектуры. Как всегда, Акбар предпочитал в его зданиях индо-мусульманскую архитектуру. Поэтому вы здесь увидите чатри, балконы с арками по индуистской архитектуре. Давайте тогда посмотрим изнутри мавзолея великого Акбара.
Итак, главный вход внутрь мавзолея через эти главные входные ворота, через которые мы войдем внутрь мавзолея и увидим с вами могилу великого могольского императора Акбара. Но на самом деле могила, которая внутри, она саркофаг, настоящие могилы императора Акбара и его жены в подвале. Подвал закрыт, нам там запрещено, поэтому мы с вами увидим только копию их могил. Давайте тогда, пошли. Акбара. И здесь на стенах и на потолке вы заметите красивую живопись и золотую работу. Конечно, это все уже было разграблено в время. Весь мавзолей был украшен золотыми и серебряными цветами, так и до сих пор можно видеть, что на стенах и стихи Корана написаны, и красивая живопись сделана золотом и другими красками. Краски в то время делали фальшивиками. Сейчас мы с вами через эту галерею войдем в главный зал, здесь саркофаг великого могольского императора Акбара, который раньше был весь обшит золотыми и серебряными плитами, которые уже были разграблены, которые уже были ограблены джатскими князями. Джаты – это племя, которое было из Раджастана и которые в начале 17 века ограбили мавзолей Акбара. Говорят, даже они открыли его могилу и сожгли его останки.